Вот такие лисички мы сегодня собираем. Смотрите. Вот такие вот поляночки находим в мху. Видите? Вот и собираем. Сейчас поближе подойду, вам покажу. О, видите? Вот такие красавцы. Приехали мы опять в лес за лисичками. Вот так. Маленькие они, хорошенькие, не переросшие. Видите? А вы ходите за грибами? Напишите в комментариях. Хорошего вам дня. От Татьяны с любовью.